Сегодня мы посетим центральный рынок Ханоя под названием Дong Суань. Он находится в старом квартале Ханоя, в самом центре города, так что вы точно его найдете. На этом рынке можно купить абсолютно все, что вам необходимо. От сувениров до одежды, предметов домашнего пользования и прочего. Давайте же пойдем на рынок и посмотрим, что здесь есть интересненького. Этот рынок был основан в 1889 году, еще во времена французской экспансии Вьетнама. Вот первый этаж рынка. Здесь в основном продаются всякие аксессуары, фины для заваривания кофе, изделия из кожи, например, кошельки, ремни. Очень хороший сувенир из Вьетнама, потому что здесь производят очень качественные кожаные изделия, и часто даже можно найти кожаные изделия из питона и крокодила по очень дешевым ценам. Дальше на первом этаже идет отдел сумок и обуви. Обувь, кстати, здесь есть абсолютно разных размеров и даже европейских размеров. Здесь нужно спрашивать у продавцов, но бывает попадаются размеры 43+ нормального европейского формата, не вьетнамского и не азиатского. Вот, например, босоножки 379 тысяч донгов. Вот такие вот симпатичные босоножки, они сделаны из ткани. На рынке достаточно душно и нет кондиционеров, поэтому я бы вам советовала приходить сюда не в самое жаркое время года. Думаю, что либо очень рано утром летом, либо вечером на ночной маркет, который здесь открывается рядом с рынком, либо вот с осени по весну можно приходить в любое время суток, но быть осторожными, потому что здесь действительно душно. Сейчас мы поднимемся на второй этаж и посмотрим, что нам предлагает рынок на втором этаже. На втором этаже продается женская и мужская одежда и ткани. Но вот здесь, например, написан ценник. Вот такой стенд стоит, кофточки. Написано, что все кофточки по 70 донгов за одну штуку. Вот эта вешалка, смотрите, здесь висят платья. И здесь у нас цена 150 донгов за одну штуку, за одно платье. Размером здесь, конечно же, надо спрашивать, потому что понятно, что на рынках вьетнамцы шьют для вьетнамцев и продают для вьетнамцев одежду. Вот здесь у нас начинаются ткани. Ткани просто сумасшедший выбор. Если вам нужно пошить костюм или платье во Вьетнаме, опять-таки вы приходите на рынок и просто-напросто выбираете ткань, которая вам нужна. Вот здесь начинаются ткани и пошло. Вот просто ряды тканей. Во Вьетнаме есть очень классные портные, особенно в городе Хайан. Город Хайан вообще считается городом портных. Там огромное количество швейных ателье, которые вам сошьют костюм или платье или любой другой предмет одежды по очень разумной цене. И я думаю, что в Ханое также можно найти хороших портных, надо только поискать. Возможно, даже здесь можно поспрашивать, может быть, у кого-то есть контакты портных, и, соответственно, прикупить ткань и пошить себе костюм. На третьем этаже первым делом я вижу женские колготки, трусики, лифчики, всякое такое. Опять детская одежда, но здесь детской одежды больше. Если на втором этаже в основном женская одежда и ткани, то здесь уже пошел отдел детской одежды. Так что вот, опять же, если хотите прикупить каких-нибудь кофточек или футболочек для ребенка, пожалуйста, вот можете приезжать сюда. Вот, например, 85 тысяч донгов стоит вот такая вот кофточка. С главным павильоном все более-менее понятно. Теперь предлагаю пройтись в павильон номер 2. Всего их здесь 2 основных павильона, и вообще рынок Дong Суань на самом деле состоит не только даже из этих 2 павильонов, он состоит из нескольких улиц. Вообще изначально, когда он создавался, этот рынок, он объединил в себе 2 торговых улицы. И это стало как бы основной такой точкой торговли в Ханое в свое время, и до сих пор это является основной точкой торговли. Вот здесь вот продаются несчастные черепашки. Ой, мне их, если честно, так жалко, но во Вьетнаме есть такое понятие, как черепаший суп. И я подозреваю, что они сидят здесь именно для этого. Вот здесь продаются гри, устрицы, наверное. Вот. Отдел морепродуктов. Нашла лягушек, смотрите, живые лягушки продаются. О боже, ой-ой-ой. Да, на самом деле вьетнамцы кушают лягушек. Я даже тоже как-то их пробовала.
Но, конечно, когда на них так смотришь, их тоже становится жалко. Меня еще радует, что на рынке не продают собак, потому что, возможно, вы слышали, что в Ханое до сих пор существуют рестораны, где готовят собак, да, именно готовят. Но на самом деле законодательно это уже запрещено, это такой уже полулегальный здесь бизнес. И, к счастью, вьетнамцы уже стараются от этого отходить, чтобы кушать собак. Но пока что, к сожалению, это еще можно увидеть в некоторых районах Ханоя. Но, к счастью, этого нет на этом рынке. Здесь я никаких собак на продажу не вижу. Когда заходишь в эту часть рынка, сразу такой вот специфический запах идет от вот этих вот сушеных снадобий. Я, честно, даже не знаю, что это. Вот это, например, похоже на сушеные креветки. Вот это вот явно перец. Вот это не знаю, что. Может быть, сушеные грибы, может быть, сушеные морепродукты. Вот здесь я покупала себе ножи, кстати, очень классного качества, рекомендую. Один нож большой стоит 160 донгов, маленький 100 донгов. Здесь строительные материалы всякие, замочки, шурупчики, ножницы, отвертки, вот они здесь находятся. Ну куда, конечно же, без уличной еды на рынке. Всякие такие лепешечки продают. Вот здесь уже начинается еда, люди сидят, кушают. И начинаются тоже ряды, вот такие вот уличные, так сказать, ряды с овощами, фруктами, со всякими снеками. Здесь жарят какие-то как рисовые рулеты, похожие с сосисками. Здесь на втором этаже есть небольшая кафешка. И судя по надписи, здесь предлагают рис. Ну и похоже, что это как комзанг, то есть это рис с разными начинками. Вам накладывают в тарелку рис, и вот вы выбираете одну или несколько вот таких вот начинок и кушаете. Ну, обычно такая порция стоит от 30 до 50 донгов максимум за порцию. Это достаточно бюджетно и сытно. Люди вообще живут фактически на этом рынке. Они здесь сидят целый день, торгуют, спят, кушают. У них тут проходит большая часть их жизни. Вот так вот носят товары на себе. Конечно, да, здесь очень такая живая атмосфера. Даже чисто ради атмосферы сюда интересно очень приехать и просто походить, посмотреть, как вообще живут вьетнамцы, как вообще устроен вьетнамский рынок. Предлагаю сейчас вернуться в основной павильон и найти отдел с сувенирами и что-нибудь купить с собой. Вот буквально сразу возле фонтанчика я нашла сувенирный магазин, Souvenirs Shop. И я хочу сегодня посмотреть себе шляпу Nón La. Это традиционная шляпа Вьетнама. Она обычно используется для работы на рисовых полях. И ее особенность в том, что у нее очень широкие поля, которые закрывают лицо и шею от солнца. Поэтому крестьяне ее обычно используют для работы. Вот так вот шляпа большая смотрится на мне. Она с таким красивым рисунком. И вот здесь вот еще идет лента, которая ее держит. Мне кажется, вот эта шляпа хорошо подходит, потому что она как раз закрывает немного лицо от солнца, и также на улице будет лучше видно, но она как раз вот полями закрывает шею тоже. Вот это вот нормальный размер шляпы, какой он должен быть. Вот одна такая большая шляпа стоит 120 тысяч донгов, и мне сказала продавщица, что вот такая простая шляпка небольшого размера стоит 50 тысяч донгов. В магазине еще также есть очень много разных интересных сувенирчиков. И подвесочки всякие в таком вьетнамском стиле, очень интересные. Флаги Вьетнама, павлиньи перья. Вот там еще какие-то картины есть. Вот это вот трубки называются туклао. Вьетнамцы из них обычно курят табак. Вот на самом деле все, что вы здесь видите, вот это вот все как вариант, что можно привезти с собой из Вьетнама. И себе в качестве сувенира, и в качестве подарка кому-нибудь из родных или друзей. Также стоит обратить внимание на посуду, особенно керамическую посуду, которая сделана в Бачанге, деревня Бачанг. Это деревня на окраине Ханоя, где как раз производится керамика еще с очень-очень давних времен. Но я все-таки решила выбрать маленькую шляпку, потому что мне она нужна больше для красоты, чем для защиты от солнца, хотя голову она тоже защищает. Все-таки маленькая, она более компактная,
кажется, она смотрится лучше. Берем. Okay, 80,000. Yeah, thank you. Yes. Thank you so much. Bye bye. See you. Ну что, вот такой получилась прогулка по центральному рынку Донгсуань в старом квартале Ханоя. Пишите, пожалуйста, в комментариях, как вам этот рыночек, хотели бы вы сюда попасть и что бы вы хотели здесь купить. И также подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить следующие ролики про Вьетнам. Всем пока, до новых встреч!